Мы благодарим Тебя за то, что Ты сегодня благословил нас над первым богослужением. 2부 예배 다시 참석하여 하나님의 말씀을 배우길 원합니다. И мы остались на второе богослужение, чтобы познавать Твое Слово. 이 시간 성령으로 역사해 В 주시옵소서. этот час действуй Духом Святым. 오늘도 예배 드리는 이 예배가 성령으로 드리게 하시고 И помоги, чтобы мы поклонились в Духе и в истине. 성령으로 말씀을 들을 수 있도록 축복해 주시옵소서. Благослови, чтобы мы слышали Слово Духом Святым. 하나님께 드린 찬양과 기도와 예물을 하나님 봉헌해 주시고 Мы, Господь, отдали Тебе наши, Господь, хвалы, наши приношения, наши молитвы. 이 물질에 축복하여 주셔서 Благослови наши жертвы. 30배, 60배, 100배 결실을 맺게 해 주시옵소서. Приумножь и помоги нам пожать плоды в 30, в 60 и во 100 крат. 우리 임마누엘 가족들 하나님께서 크게 복을 주시고 또 복을 주시옵소서. И благословляй каждую семью церкви Эммануил больше и больше. 소유할 권리를 주시옵소서. Дай нам власть имения. 이 땅에 살아가는 동안에 말세에 가장 크게 쓰임 받는 귀한 가정들이 되게 축복해 Благослови, 주시옵소서. чтобы именно в эти последние времена мы были драгоценными семьями, которые использованы Тобой. 봉헌된 이 물질에 하나님께서 축복하시사 이 물질이 떨어지는 곳곳마다 죽어가는 생명이 살아나게 해 주시옵소서. Благослови каждое приношение, Господь, и где использованы будут эти средства, пусть распространяется дело спасения душ человеческих. 부족한 종의 입술에 기름을 부어 주시옵소서. Помажь уста меня, немощного раба. 말씀을 진리의 말씀, 생명의 말씀을 전하게 해 주시옵소서. Помоги передавать слово истины, слово жизни. 예수의 이름으로 기도합나이다. Во имя Иисуса молюсь. 아멘. Амен. 자, 오늘 이 말씀 본문 말씀을 가지고 예수의 이름의 권세와 권능이라는 제목으로 Сегодня я 말씀을 хочу 듣도록 проповедовать на 하겠습니다. тему власть и сила имени Иисуса. 예수 이름의 권세와 권능. Власть и сила имени Иисуса. 우리 한번 따라합시다. 예수 Давайте 이름의 повторим. 권세와 권능. Вместе скажем: власть и сила имени Иисуса. 예수의 이름의 권세와 Власть и 권능. сила имени Иисуса. 예. 예. 제가 이제 8월 달 접어들면은 딱 그 목회를 37년간 했습니다. Вот уже в этом году, в августе месяце, будет ровно 37 лет, когда я служу пастором. 제가 시간이 흘러가면 갈수록 느끼는 것이 있습니다. И знаете, со временем есть то, что я очень ощущаю. 성도들은 성경을 많이 읽어 주셔야 되고 Верующий человек должен очень много читать Писание. 목회자는 성경을 정말 연구를 많이 해서 여러분들을 그 복의 길로 인도를 해 줘야 됩니다. Служитель же Божий должен очень много исследовать Писание, чтобы вести по этому слову верующих. 이 성경에는 이 권능이라는 기능이 있고 권세라는 권능이 있습니다. И в Писании мы сталкиваемся с такими словами, как власть и сила. 이게 말이 좀 비슷한 것 같아도 Кажется, по значению где-то это похожие слова, 그 기능 자체가 조금씩 틀립니다. но немножко вот суть их отличается. 요즘에 이제 그 성경 읽기가 의외로 우리 한국 분들이 성경을 좀 많이 읽는 것 같아요. 제가 이제 듣기로. И вот сейчас я уже смотрю на вас, и я слышу, как вы читаете много Писаний. 성경을 많이 읽어도 그거를 잘 인도를 해줘야 됩니다. Но знаете, можно много читать Писание, но нужен лидер, который будет вести хорошо по слову. 그래서 어떤 사람은 성경을 읽고 난 다음에 그걸 진리로 받아들이는 사람이 있고 Есть некоторые, которые читают это слово и принимают как истину. 어떤 사람은 그게 진리라고 말은 하면서도 자기가 그걸 믿질 않아요. А некоторые устами говорят, что это истина, но до конца не верят в эту истину. 그리고 전혀 신앙생활하면서 성경과 무관한 사람들이 있습니다. И получается, их жизнь вероисповедания, она совершенно различна с их исповеданием. 이렇게 되면 신앙생활을 정말 잘 못하게 되는 겁니다. И тогда, конечно, жизнь вероисповедания, она будет искаженной, неправильной. 우리가 성경에 대한 그 진리를 받아들이지 못하고 또 말로만 이렇게 신앙생활하는 사람들의 특징이 뭐냐면은 И знаете, есть такая особенность людей, которые вот не воспринимают истину как следует. 성경을 읽어도 그 개념이나 뜻을 잘 몰라서 그래요. Они читают Библию, но они не понимают смысла прочитанного. 그래서 우리 임마누엘 교회는 저는 이 성경 이 말씀을 다 정말 수준 높게 자꾸 제가 여러분들에게 가르쳐드리고 인도를 하기를 원합니다. Но я как пастор, я стараюсь, чтобы мои верующие были на высоком уровне познания слова. 결국 우리가 영적 생활을 잘 해야 영혼이 잘 된 같이 범사가 잘 되는 겁니다.
И для того, чтобы процветало все, прежде всего должно процветать наша душа. 우리가 이제 성경에 보면 이제 귀신에 대한 얘기가 많이 나옵니다. 의외로 Мы 굉장히 знаем, что 많이 в Библии 나옵니다. много написано о бесах. 어떤 사람은 이제 우리 교회에 와서 이렇게 다른 교회에서 느끼지 못하는 것들이 몇 가지가 있습니다. И я знаю, что верующие, приходя в нашу церковь, иногда переживают то, что они не переживали в своих церквях. 특별히 이제 그 영적 세계에 대해서, Особенно, когда мы говорим о духовном мире, 그다음에 능력에 대해서 когда мы говорим о силе Божьей. 이런 말씀을 많이 듣게 되죠. Очень много мы слышим об этом, правильно? 그리고 체험에 대한 얘기를 많이 듣습니다. И мы очень говорим много о своем опыте или о переживании лично. 은혜 받고 성령 체험하고 또 체험하고 이것도 굉장히 다 우리가 그 과정에 있어야 되고 다 У нас у 꼭 всех 있 Есть вот 필요한데 эти вот этапы, когда мы наполнены Святым Духом, когда мы переживаем какое-то чудо, какое-то знамение в своей жизни. 네, 우리가 핵심적인 것은 하나님에 대한 말씀이에요. Но 하나님의 суть, что мы должны понять, мы должны знать нашего Бога. 하나님을 더욱더 많이 알아야 됩니다. Мы должны еще больше и больше познавать Бога. 그래서 하나님이 우리에게 그 하나님의 그 의도를 잘 깨달아야 된다는 거죠. А для этого уразуметь нужно Божье провидение. 우리가 지금 이 권세와 권능도 거의 비슷하지만은 그 기능이 조금씩 틀리거든요. И вот смотрите, кажется, власть и сила. Вроде бы это одно и то же, но смысл немножко различен. 그래서 지금 이 귀신에 대해서도 지금 한번 말씀을 드려볼게요. И сейчас я хочу говорить несколько слов о бесах. 많은 사람들이 이제 귀신을 다른 교회에서는 귀신 또는 이런 것도 잘 하지도 않습니다. Но во многих церквях, к сожалению, сегодня даже и не практикуют изгнание бесов. 근데 성경은 예수님이 처음 복음 시작할 때 귀신 쫓고 병 고치고 막 그랬거든요. Но в Евангелии нам говорит, что Иисус начал свое служение именно с исцеления и с изгнания бесов. 근데 우리 교회 와서 그런 걸 체험하죠. И когда приходят на верующие и переживают это, 굉장히 놀랍니다, они 사람들이. удивляются. 그리고 이 귀신 튀어나가는 걸 보면서 이 능력이 있구나 이렇게 생각을 합니다. И особенно видят, когда бесы выскакивают, уходят, они понимают, что здесь есть сила Божья. 맞습니다. 예, 이 Это 귀신이 верно. 능력 없는데 어떻게 귀신이 튀어나가나요? Разве если нет силы, бесы могут уйти? 그런데 우리가 귀신을 쫓는 것만 해서 그게 능력이 많다 이렇게 생각하면 안 됩니다. Но мы не должны заблуждаться, что если бесы убегают, значит мы наполнены силой. 성경에는 그 권능을 받는 조건들이 얼마든지 다른 여러 것도 있어요. В Библии очень много разных способов, чтобы получить эту силу. 예, 귀신 쫓는 것만 능력이 있다고 생각하면 안 됩니다. Поэтому нельзя думать, что если бесы убегают, значит ты силен. 우리가 신앙의 참 그 신앙의 아주 핵심적인 게 뭐냐면은 Знаете, суть вероисповедания в чем? 내 영혼에 참 기쁨이 있어야 됩니다. Мой дух должен наполнен радостью быть. 예, 이 영혼에 참 기쁨이 있어야 돼요. То есть в моей душе должна быть истинная радость. 예, 여러분들 가정생활도 마찬가지죠. Точно так же и в жизни, вот в семейной жизни. 돈도 Да? 있고 명예도 있고 뭐 다 있는데 Иногда смотришь, есть честь, там, Yeah. допустим, какое-то положение в обществе, есть деньги, 어떤 가정은 보면은 싸늘하거든요. но в некоторых семьях ощущается такой холод в отношениях. 기쁨도 없습니다. Нет радости. 우리가 신앙생활 하는데 이 기쁨이 없으면은 신앙생활이 계속해서 지속하기가 힘듭니다. И точно так же в жизни вероисповедания. Если нет радости, невозможно сохранить эту жизнь веры. 근데 능력이 있어야 내 영혼에 기쁨이 있습니다. Знаете, когда ты силен в духе, тогда есть радость. 그래서 능력이 있어야 되는데 그 능력이 꼭 귀신을 쫓고 병 고치고 이것만 능력이 있는 것이 아니고 И я говорю сейчас не только о той силе, о способности изгонять бесов или исцелять 내 от 영혼에 이 болезней. 참 기쁨이 있어야 Моя 이게 참 душа, 능력이 мой 있는 дух 겁니다. должен быть наполнен истинной радостью. 그래서 우리가 내 영혼에 기쁨이 있어야 된다 하는 것을 꼭 기억을 하세요. Поэтому нужно помнить об этом. Душа моя должна пребывать в радости. 능력 있는 사람은 귀신도 쫓지만은 Человек наполнен силой Божьей, он, конечно, 능력 있는 изгоняет бесов. 사람은 내 영혼에 기쁨이 있습니다. Но этот человек прежде всего преисполнен радостью от 아유 Бога. 목사님 저는 신앙생활 오래 했는데 내 영혼에 기쁨이 뭔지도 모릅니다. 그러면 이건 문제가 있는 거야. Если 이게. кто-то говорит, пастор, знаете, я вот так давно уже верующий, но у меня нет радости в сердце, тогда 그래서 это большая проблема. 내 영혼의 기쁨이 어떻게 오는가에 대해서 우리가 좀 잘 아셔야 돼요. И нам нужно изучать именно, каким 네. образом 그걸 радость 좀 приходит в 말씀을 мой дух. 드릴게요. И об этом мы сейчас будем говорить. 그래서 많은 사람들이 착각하는 이유가 뭐냐면은 Многие люди заблуждаются в чем? 이게 이제 속는 거죠 자기가. То есть они
обманываются. 내가 귀신만 쫓아내면 내게 능력이 있다 이렇게 생각을 Они 합니다. думают, если я изгоняю бесов, значит я наполнен силой. 예. 여러분들이 이 귀신이 쫓겨갈 때에 Когда бесы уходят, 귀신이 내 얼굴 보고 쫓겨나가는 거 아닙니다. они убегают не потому, что они видят мое лицо. 예. 내 얼굴 보고 쫓겨나가는 게 아니라고. Они не просто вот увидели меня и убегают. 예. 그리고 많은 사람들이 자기가 귀신을 쫓으니까 귀신 나가니까 자기가 능력이 있는 사람이라고 이거 또 착각하는 사람이 И 있어요. многие заблуждаются именно таким образом. О, я за него помолился, бесы ушли, значит во мне сила от Бога. 귀신이 쫓겨나가는 거는 그 사람 얼굴이나 그 사람의 어떤 모습을 보고 그 사람이 어떤 행위를 보고 하는 것이 아니고 Но бесы убегают не от того, что там как выглядит этот человек, какой он сильный или какой он там внешний или 예수 이름으로 쫓겨나가는 겁니다. бесы убегают, когда слышат имя Иисуса. 예. 이 귀신을 쫓는 사람들이 대부분 보면은 착각을 하더라고요. И вот именно те, которые 그때 изгоняют 이제 бесов, они 우리가 очень 신학교 часто 다닐 때나 заблуждаются. 제가 은혜 하는 교회에 쭉 있을 때 И 보면은 вот когда я был именно в деноминации 근데 благодати, когда учился в магистратуре теологической, 귀신은 예수의 이름이 두려워서 나가는 겁니다. но мы должны помнить, что бесы убегают, потому что они боятся имени Иисуса. 이 성경에 이런 말씀이 나오죠. И в Библии есть такое место. 제자들이 와서 예수님을 따르지 않는 어떤 사람이 귀신을 쫓아내는데 그걸 중지를 시켰다 그러니까 그러지 마라 그랬습니다. 예수님이. Ученики пришли к Иисусу и сказали: Иисус, они не следуют за тобой, но они тоже изгоняют бесов, и мы их остановили. 예수의 Иисус 이름을 сказал: не останавливайте 빙자해서 их. 귀신을 쫓았다 그랬어요. Они- 예수 이름을 빙자해서 Они говорят, взяли это твое имя и изгоняют бесов. 그 야고보서 2장 19절에 보면은 И в Иакова 2 главе 19 стихе написано: 귀신이 예수를 알고 떤다 그랬어요. написано, ты веруешь, что Бог един, хорошо делаешь, и бесы веруют и трепещут. 그러니까 결국 귀신이 예수의 이름으로 떠나가는 겁니다. Бесы убегают, слыша имя Иисуса. 어떤 사람은 이런 말을 해요. А некоторые говорят так: 어떤 사람이 그 귀신을 쫓던 그 사람이 이렇게 타락했더라고요 하는 사람도 있어요. говорят, ой, он вроде так изгонял бесов, но вот он недавно пал, он стал 또 귀신을 грешить. 쫓던 어떤 사람이 술도 마시고 타락했더라고요 그런 사람이 있어요. Вы знаете, он стал пить, он вообще отпал от веры. 예, 그럴 수 있습니다. Ну да, и такое возможно. 그 사람이 착각하는 거죠. Есть заблуждение у этого человека. 내가 예수 이름으로 너 나가라 그러니까 귀신이 떠나가니까 자기가 능력이 있는 줄 착각을 했다는 거죠. Он возлагал руки и изгонял бесов во имя Иисуса. Бесы 예수의 уходили, и 이름으로 он 귀신이 думал, 나간 что 겁니다. это он преисполнен какой-то сверхъестественной силой. Но 네. он заблуждается. 그러니까 Бесы 그거를- убегают от имени Иисуса. 그거를 우리가 잘 이해하고 우리가 신앙생활에서 참다운 일인 능력이 있어야 된다는 거죠. Мы должны наполняться именно настоящей силой от Бога, и мы должны вести правильную жизнь вероисповедания. 우리 지금 한국 돈이 5만 원이 제일 크죠. 예. Вот, допустим, из купюр корейских 50 тысяч – это самая большая купюра. 5만 원을 어떤 도둑놈이 그걸 훔쳐가지고 어디 가서 시장에 가서 물건을 사면 물건 다 줍니다. Допустим, вот вор украл 50 тысяч купюру, пришел на рынок, он 주인이 покупает, ему 주인이 будут 안 줄 продавать, 이유가 правильно? 없잖아요. То есть продавец, у него нет никакого повода, чтобы не 주인은 продать ему. 그 사람을 보고 주는 게 아니고 돈의 효력을 보고 주는 겁니다. Продавец продает не глядя на покупателя, а он продает 그래서 ему, 그 потому что 돈으로- он ему платит деньги. 그 훔친 돈으로 음식도 사 먹고 И то есть он покупает на эти сворованные 옷도 사 деньги 입고 одежду, еду. 그 돈의 효력이 То 나타나는 есть 거죠. получается это сила в этих деньгах, в этой 예, купюре. 귀신이 나가는 이유는 그 사람 쫓는 사람의 인품이나 성경이나 목소리나 학력 보고도 쫓아나가는 게 И 아니고 точно так же бесы. Они уходят не глядя на человека, который их изгоняет, не на его внешность, не на его там какой-то авторитет. 예수의 이름으로 나가는 겁니다. Они уходят, потому что звучит имя Иисуса. 그렇기 때문에 여러분들 이 귀신 쫓고 병 고치던 사람들 중에 굉장히 착각하는 사람들이 많아요. И поэтому, к сожалению, очень много 자기 вот 자신이 именно 썩는 겁니다. обманывающихся людей. То есть 우리가 они 신앙생활은 заблуждаются по поводу своей 신앙생활 силы. 자체가 기쁨이 있어야 됩니다. В первую очередь в жизни вероисповедания должна быть радость. 내 영혼에 기쁨이 있어야 된다. Мой дух должен быть наполнен радостью. 예. 그래서 여러분들이 오늘 말씀을 들으면서 내가 진짜 신앙생활 제대로 하고 있는가 И 하는 поэтому 거를 сегодня, 한번 점검을 해보세요. слушая слово, я хочу, чтобы вы проанализировали. 그것은 반드시 Имею ли я 내 истинную 영혼에 радость в 기쁨이 Боге? 있어야 됩니다. Имеет ли мой дух сейчас радость? 영혼에 참 기쁨이 있어야 된다는 거예요. Мы должны наполнены быть истинной радостью. 그래서 우리가 이 신앙생활에는
절대적인 순종이 있어야 됩니다. И поэтому в жизни вероисповедания должно быть непосредственно. Самое главное – это послушание. 절대적으로 순종이 있어야 된다. Послушание, 이 беспрекословно. 귀신만 쫓던 사람들을 가만히 보면 순종 잘 안 해요. И вот люди, которые изгоняют бесов, знаете, очень часто 왜냐면 내가 귀신을 쫓아보니까 나거든. непослушны. Вот они, допустим, говорят, 본인이 착각하는 거죠. 아니, 나도 видят, 믿음이 있는데, ой, я 나도 изгоняю 능력이 бесов, 있는데 이렇게 생각을 я 한다는 거죠. изгоняю бесов, бесы уходят, значит, я силен, 조금 у меня 전에도 есть сила от 말씀드렸지만은 Бога. 귀신은 예수의 이름으로 나간 거지 그 Но 사람의 я 능력으로 나가는 게 Но я 아니라는 거예요. повторюсь, что бесы уходят, слыша имя Иисуса. Они не уходят, потому что этот человек особо сильный. 그래서 우리가 내 자신을 시험해 봐야 돼요. Поэтому мы должны себя анализировать постоянно. 고린도 후서 14장 5절 한번 읽어보세요. 이- 고린도 후서 14장 5절. 2 Коринфянам 14 глава. 십사 장 5절. 고린도 후서 14장 5절 읽어주세요. 14장 없는데요. 너희 자신을 시험해봐라. 그건 내가 잘못했나? 고린도 전서인가? 갑자기 너희 믿음이 있는 거 없는 거 네 자신을 확인해보라. 빨리 찾아보세요, 사모님. 응? 13장 5절 읽어보세요. 이권사님 읽어보세요. 13장 5절. 3장 5절. 너희가 믿음에 있는가 너희 자신을 맞아요. 시험하고 네. 너희 자신을 학증하라. 예수 그리스도께서 너희 안에 계신 줄을 너희가 스스로 알지 못하느냐. 그렇지 않으면 너희가 버리운 자니라. 그렇죠. 읽어. 2 Коринфянам 13 глава 5 стих. 2 Коринфянам 13:5. Испытывайте самих себя, верили вы, самих себя исследуйте, или вы не знаете самих себя, что Иисус Христос в вас. Разве только вы не то, что чем должны быть? Амен. 예, 우리가 내 자신이 믿음이 없는가 이거 내 자신을 시험해 봐야 돼요. Вы должны испытывать себя, имею ли я веру. 네가 네 믿음에 있는가 없는가, 예수 안에 있는가 없는가 그걸 확인해 Находишься 보라는 ли ты 겁니다. сейчас во Иисусе Христе? Нужно это постоянно проверять. 그래서 우리가 예를 들어서 11조를 보세요. Например, посмотрите на десятину. 우리가 11조를 바칠 때도 참 억지로 바치는 사람이 있습니다. Когда мы приносим десятину, некоторые люди приносят ее так, 또 знаете, 그것도 못 바치는 через 사람도 있어요. силу. Есть люди, которые не могут принести десятину. 그런데 우리는 Не могут 그 перебороть 성경은 себя. 11조는 분명히 하나님 법이라고 돼 있거든요. Написано, что десятина – это Божий закон, и мы должны 내가- послушны быть в этом. 기쁨으로 바치느냐, 억지로 Но 바치느냐. приношу ли я это с радостью или приношу это с усилием, через силу? 이걸 내 자신이 한번 생각해 보세요. Подумайте, проанализируйте себя. 내 영혼에 참 그 바치면서 기쁨이 있어야 된다. Когда ты приносишь десятину, твой дух должен быть переисполнен радостью. 하나님이 돈이 없어서 여러분에게 11조를 바치라고 그러지 않아요. Что, у Бога нет денег, что Он просит принести десятину? 하나님께서 축복을 주시기 위해서 한다고요. Бог хочет благословить, поэтому Он сказал, принесите десятины, чтобы я 그래서 благословил 그게 вас. 힘들지만은 내가 기쁨으로 우리가 순종을 해야 됩니다. И, конечно, это может быть тяжело, 내가 но когда 믿음이 ты в 있는 거 послушании это делаешь, 여러분들 여러 번 제가 이런 말씀 드려서 죄송한데 я извиняюсь, скажу такую вещь. 저는 제가 이 나이에도 참 바치는 기쁨이 있습니다. Знаете, вот даже в этом возрасте у меня, вот всегда, когда я приношу пожертвования, у меня очень 왜냐면 радость переполняет. 나는 내 후손, 나와 내 후손 Потому что я жертвую 난 ради себя и ради своих потомков. 그들이 축복을 받고 Я хочу, чтобы мои 내 потомки были 눈으로 그들이 благословлены. 축복을 받는 그 모습을 보고 하는 게 나의 굉장한 기쁨이 И 있습니다. когда я вижу, когда мои дети и внуки благословлены материально, я очень радуюсь. 왜냐하면 하나님 살아계시기 때문에 Потому что Бог живой. 나는 하나님을 믿는다 이게. И я верю этому Богу. 우리가 그 11조만 하더라도 우리는 그렇게 능력이 그게 능력입니다. 그게 능력이. Это и есть сила, когда ты приносишь с радостью десятину. 여러분들 능력이 임하면 병이 낫죠. Если сходит сила, то болезнь уходит. 그러면 그 능력이 그 사람에게 있는 겁니다. И тогда вот если болезнь уходит от тебя, то в тебе действительно сила. 능력이 있기 때문에 질병이 나가는 거라고. Сила есть, поэтому болезнь уходит, отступает. 자, 여기 보세요. Вот посмотрите сюда. 이게 육체입니다. 우리 육체. Это вот плоть наша. 그다음에 여기 영이 있습니다. Вот здесь дух, 혼이 있고 здесь душа.
육체가 있습니다. Вот плоть. 우리가 질병이 여기 육체에 임하는 건데 Наша болезнь, она приходит в нашу плоть. 이 질병이 튀어나가려면 어떻게 해야 되죠? И чтобы эта болезнь ушла, что нужно сделать? 영혼이 잘된 같이 범사가 잘 된다 그랬잖아요. Должно быть процветать все, как процветает душа. 하나님의 능력이 내 영에 임해야 되는 겁니다. Сила Божья должна наполнить наш дух. 내 육체에 임하는 것이 아니고 Она не наполняет мою плоть. 하나님의 능력이 내 영에 임해서 Сила Божья наполняет мой дух. 이 능력이 혼을 지배하고 И этот дух, он просто начинает господствовать над душой. 혼이 육체를 지배해야 됩니다. И душа должна господствовать над плотью. 예, 그러면 이 질병이 튀어나가는 И 겁니다. тогда болезнь уходит. 예, 그러니까 내가 병이 났다는 것은 하나님의 능력이 내 영 속에 있다는 И 거죠. если я исцелился от Слова Божьего, то значит сила Божья, она достигла моего духа. 그렇기 때문에 병이 낫는 겁니다. Только поэтому исцеление пришло. 하나님의 능력은 절대로 우리 육체에 임하지 않아요. Сила Божья, оно не останавливается и не 하나님의 능력은 내 영혼에 находится в 임하는 нашей 겁니다. плоти. Сила Божья приходит в мой дух. 근데 내 육체에 임했던 질병이 그 하나님의 능력으로 떠나가는 거죠. И болезнь, которая находится в моей плоти, она выходит именно от этой силы, которая наполняет мой дух. 자, 그러면 우리가 어떤 분은 안수를 받고 이렇게 얘기를 합니다. А некоторые после молитвы с рукоположением говорят так. 목사님 가까이 있을 때는 질병이 안 아팠는데 Вот когда пастор, я рядом с тобой нахожусь, я не болею. 집에 가니까 또 병이 아프더라. 이런 사람이 Прихожу 있어요. домой и опять болею. 그게 왜 그럴까요? Почему так? 이 하나님의 능력이 여기 임해야 됩니다. 여기 Сила 있어야 Божья 돼요. должна наполнить наш дух. 예. 여기에 이 하나님의 능력이 여기 이미 있어야 됩니다. То есть сила Божья, она должна быть именно здесь. 그래야 튀어나가죠. И тогда болезнь уходит. 그러면 이 하나님의 능력이 나에게 있게 하기 위해서는 어떻게 해야 되느냐 하는 Но 거죠. что я должен делать, чтобы сила Божья постоянно пребывала во мне? 순종해야 됩니다. Быть послушным. 그 능력이 나에게 임하게 그대로 있어야 되잖아요. Я должен постоянно быть в полноте 그래서 Его силы. 우리가 신앙생활은 순종과 감사가 있어야 돼요. И поэтому в жизни и веры должны быть два элемента. Это 이거를 послушание и благодарение. 여러분들이 평생 생각해야 됩니다. Мы должны всегда об этом помнить. 예수 이름으로 귀신을 쫓아내는 그것만 가지고 내가 능력이 임했다고 생각하면 안 돼요. Не думайте, что если я именем Иисуса изгнал какую-то болезнь, то я теперь преисполнен силой, 하나님께서 우리에게 주신 그 능력이 우리에게 Сила 그대로 Божья. 임해 있어야 됩니다. которую дает Бог. Мы должны постоянно 그래야 пребывать. 집에 가서도 내가 И тогда, 그걸 유지할 수 있죠. Когда я прихожу домой, я могу вот находиться в этом постоянно. 그래서 우리는 그 능력이 나에게 임하기 위해서는 И для того, чтобы эта сила была во мне, 순종하고 я должен быть послушен 감사하라 и 그랬어요. постоянно находиться в благодарении. 여러분들 그 문둥병자가 예수님에게 한번 왔죠. Помните, прокаженный пришел к 그 Иисусу. 문둥병이 났었습니다. Он был исцелен от проказы. 근데 예수님이 그 문둥병자에게 하신 말씀이 두 가지가 있습니다. Иисус сказал две вещи этому прокаженному. 너희가 다시 죄를 짓지 말고 첫째는 가서 어떻게 하느냐 하면은 제사장에게 보이라 그랬어요. Он говорит, ты больше не греши, но иди покажись 다른 사람 священнику. 만날 필요 없고 제사장에 가가지고 네가 낳은 거를 보여라 그랬어요. То есть не ходи, не говори никому, а иди именно первосвященникам и покажи, что ты исцелен. 왜 예수님이 그 말씀을 Почему Иисус 하셨냐면은 сказал такие вещи? 그때 당시에는 내가 병이 났다 할지라도 제사장이 인정을 해줘야 됩니다. Почему? Потому что первосвященник, он должен поставить печать и засвидетельствовать. 문둥병자가 나았다 하는 것을 제사장이 인정을 해줘야 돼요. Он должен засвидетельствовать, что пациент исцелен от проказа. 그래서 반드시 제사장한테 가서 보여라 그랬어요. И поэтому Иисус сказал, иди покажись 그다음에 первосвященникам. 두 번째로는 뭘 하라고 А 그랬냐면은 второе, что он сказал сделать? 예, 이 모세가 정한 예물을 드리라 그랬어요. Иди и принеси пожертвование. 여러분들이 예물 그러면 이게 물질하고 연결되잖아요. Когда мы говорим приношение или пожертвование, это значит говорится о материальном, да, о финансах. 여러분들 생각에 일부 예배도 헌금하고 2부 예배도 헌금하고 막 이런 생각하는 사람들이 Есть 있습니다. некоторые, которые думают, ой, на первом богослужении конверт, на втором богослужении конверт с деньгами. Некоторые так думают. 제가 어떤 데는 이제 이 물질에 대해서 얘기를 하다가 조금 마음에 참 하고 싶지도 않고 막 어떤 데는 그럴 때가 있어요. Знаете, меня иногда очень вопрос о финансах так задевает, и мне не очень 근데 хочется 이게 говорить о деньгах. 여러분들에게 복 받는 일이기 Но 때문에 это путь вашего благословения.
나는 원래 가난한 사람이었다고 И я 그랬잖아요. всегда говорил, я был нищим. 그러니까 나는 그 가난을 내 후손들에게도 넘겨주고 싶지도 않지만은 난 여러분이 내 사랑하는 우리 성도들이잖아요. И 그러니까 그 가난을 물려주고 싶지 않다는 거죠. я не хочу, как вы, и своим вот потомкам, своим детям и внукам передать бедноту или нищету. Точно так же и вам. Вы же все мои возлюбленные верующие. И я хочу, чтобы вы были благословенными. 지금부터 한 15년, 한 17년 됐습니다. Уже где-то вот 17 лет прошло. 제가 그 제주도에 가면은 순복음교회가 있어요. А в церкви Сумбугым на Джиджидо я однажды проповедовал. 가서 제가 집회를 했죠. Это было собрание расширенное, я там проповедовал. 이틀째 됐을 때 이제 그 목사님이 제 방에 와서 얘기를 하는데 И на второй день конференции пастор подошел ко 그 мне, 이제 교회의 어려움에 대한 얘기를 하더라고요. и он стал говорить о финансовых трудностях церкви. 그러기 전에 나는 그 이 교회에 갈 때 그때 내가 어떤 생각을 했냐면은 Когда я поехал в эту церковь, я думал вот так. 앞으로는 내가 집회할 때는 사례금을 안 받아야 되겠다 이렇게 생각을 했어요. Вы знаете, я принял решение, что когда я буду ездить в приглашенные церкви, в церкви, куда меня приглашают, я не буду брать 보통 вознаграждение 이제 служения. 제가 한 3박 3일간 하면은 한 300만 원, 한 500만 원씩 줍니다. Например, раньше было так, что где-то 3 дня ты проводишь конференцию, и тебя благодарят, и конверт может быть 3 миллиона, может быть 5 제가 миллионов. 집회를 많이 나가기 때문에 이제 그런 사례비도 받고 이랬죠. И я очень много ездил, меня приглашали, и, конечно, такие благодарственные приношения принимал. 미국에 여러분들 그 건축 우리 교회 와본 분 압니다. 굉장히 큽니다. 그 교회가. И тот, кто был в Америке в нашей церкви, вы знаете, что она очень большая. 우리 교회 형편으로서는 그거 할 수 И 없습니다. эту церковь силами только наших прихожан построить было невозможно. 제가 밖으로 돌면서 많은 헌금을 했습니다. 교회. Именно вот таким образом я ездил везде, проповедовал и вот собирал пожертвования на строительство нашей церкви. 그렇지만은 제가 어느 한 순간부터는 내가 내보다 우리 교회보다 약한 그런 교회에서는 내가 사례비를 안 받아야 되겠다 그런 생각을 했어요. Но в какой-то момент я принял решение, что в церкви, которые немножко меньше 그리고 или 내가 그 слабее нашей, я 목사님한테 не буду брать там приношения. 목사님한테 이틀째 목사님 제가 내 사례비에 대해서는 걱정하지 마라고 그랬어요. И вот на второй день конференции мы разговаривали с этим поместным пастором, и я говорила, вы не переживайте за приношение для меня. 그리고 왜 그러냐고 묻더라고요. Он говорит, почему? 그건 내 생각이 내가 바치고 싶어서 하는 거니까 그렇게 하시라고 И 그랬어요. он говорит, я хочу, говорит, посеять вашу церковь, поэтому это мое решение, это мое желание. 그 목사님이 박 목사님이에요. 내가 뭐 더 이상 말하는 게 박 목사님인데 깜짝 놀라요. Этот пастор был так удивлен. 한 달 전에 한국의 유명한 목사님 거기 다녀갔대요. Он говорит, месяц назад у нас в церкви был очень знаменитый пастор один. 그것도 난 얘기를 안 하겠어요. Я не буду говорить его имя. 그분이 너무 충격을 받아가지고 И он говорит, после того у нас такой шок был, 그게 안 믿어진다 그러더라고요. и я, говорит, даже не верю, говорит, что вот сейчас происходит. 목사님도 나중에 가서 돈 내놓으라 소리 하지 않느냐는 거예요, 나보고. Он говорит, сейчас отказываешься, а потом уедешь и скажешь, вы мне не заплатили. Не будет ли такого? 저도 많이 놀랐습니다. Ну, я, конечно, 하여튼 그때부터 тоже 저는 받지를 않습니다. удивился, но я говорю, я со своей стороны, я не буду 왜냐하면 брать никаких. 나는 나와 내 пожертвований. 후손에게 심고 싶다 이게. Я ради своих детей и потомков хочу сеять. 그리고 제가 평생에 생각했던 것은 이거였습니다. 감사. И всю жизнь своей жизни веры я всегда думал, что я должен быть благодарен всегда за все. 그럼 저는 가끔 제가 고향을 간다 그랬죠. И вот я же говорю, что я часто езжу к себе на родину. 제가 고향 가는 이유가 몇 가지가 있습니다. И есть несколько причин, почему я туда езжу. 내 자신을 돌아보는 겁니다. Я вновь оборачиваюсь на свою жизнь. 나는 촌놈이 아닌가. Что я такой деревенский парень. 그런 놈이 미국까지 가게 되고 И вот из этой глухой деревни я 또 уехал в Америку. 목사가 되어서 Я более того, я стал пастором. 특별히 또 감사하게 부흥사가 돼가지고 И не просто пастором, а я пастор, служителя, которого 오늘 приглашают. 저한테는 돕는 사람이 너무 많습니다. И так много людей, которые благословляют меня и 왜 помогают. 나를 그렇게 하나님이 도와주실까? Я думаю, почему же Бог так ведет меня и помогает мне? 저는 평생에 저희 어머니에 대해서 감사한 게 참 많습니다. И так много у меня благодарности, особенно по отношению к моей маме. 우리 어머니가 저를 위해서 저한테는
돈을 많이 준 적이 없습니다. 우리 어머니는. Мама никогда не давала мне больших денег. 예, 그런데 교회에 열심히 바치더라고요. Но она так усердно жертвовала в церковь. 그분이 교회를 평생의 교회를 세 군데 세웠습니다. И вот за всю свою жизнь она поставила 3 церкви. 예, 그런 그게 내가 좋은 어머니를 주신 내가 하나님께 항상 감사하죠. И я всегда благодарю Бога за то, что Он даровал мне именно такую прекрасную маму. 그리고 하나님이 가는 데마다 나를 도와주려고 하는 그런 사람들이 생기게 해주니 난 감사하고. И я благодарю Бога за то, что куда бы я ни пошел, всегда есть люди, которые желают меня благословить и помочь мне. 그리고 좋은 아내를 주신 하나님께 내가 감사하고. Также я благодарю за супругу, которую Бог дал мне. 이 신앙생활은 감사가 있어야 그 능력이 나에게 И в 그대로 жизни 유지가 됩니다. вероисповедания должна быть полнота благодарности, тогда Бог будет изливать свою 이 силу. 불순종하잖아요. Если вы непослушны, 여러분들 불순종하고 마음에 기쁜 사람 한번 손들어 보세요. смотрите, если ты непослушен, бунтуешь, а в сердце радость, поднимите у кого-то. 없습니다. Нету такого человека. 불순종이 어떤 인간에게 불순종보다는 건 하나님께 불순종하는 거잖아요. И непослушание, оно проявляется не только по отношению к какому-то человеку, но это 그래서 непослушание перед Богом прежде всего. 하나님께서 주시는 그 능력을 우리가 유지하기 위해서는 어떻게 해야 되느냐? Чтобы сохранить силу, которую дает Бог, что мы должны делать? 순종하고 Мы должны быть послушны, 감사하고 мы должны быть благодарны. 이 감사를 할 때 특별히 여러분에게 И когда мы 부탁하는 것은 благодарим, 하나님 앞에 인색하지 말라는 거죠. мы не должны быть скупыми в своих приношениях. 풍부하게 하세요. Мы должны вот с полнотой благодарить. 여러분들이 한 모든 일들은 하나님 다 기억하고 계십니다. Потому что Бог помнит все ваши дела. 그리고 난 여러분들이 너무나 좀 잘 되기를 원합니다. 사랑받는 자가 되는 Бог 사랑받는. желает, чтобы вы процветали, чтобы у вас все было хорошо. 하나님으로부터 사랑받는 자가 되기를 원합니다. И я хочу, чтобы вы были перед Богом и те, которые достойны 그래야 내 наград. 영혼에 기쁨이 있습니다. Тогда ваша душа, ваш дух будет преисполнен радостью. 고린도전서 9장 7절 한번. Давайте прочитаем 각각, 고린도후서 9장 2 7절. Коринфянам 9:7. 각각 그 마음에 정한 대로 할 것이요 인색함으로나 억지로 하지 말지니 하나님은 즐겨내는 자를 사랑하시느니라. 아멘. Каждый уделяй по расположению сердца, не с огорчением и не с принуждением, 우리는 ибо доброхотно 하나님한테 дающего любит Бог. 인색하지 마시고 Мы не должны показывать скупость перед Богом, 절겨내는 자를 축복하신다는 거죠. потому что Бог любит доброхотно дающих. 여러분들 예수님이 제자들을 얼마나 사랑한 줄 압니까? Знаете, как Иисус любил своих учеников? 요한복음 13장 1절에 보면은 В Иоанна 13 главе написано, 예수님이 제자들을 이 세상 끝까지 사랑하셨다라는 написано, 말이에요. ибо так возлюбил Бог мир. 우리가 신앙생활에 하나님의 사랑을 받아야 돼요. И мы должны в жизни вероисповедания получать Божью любовь. 그래야 내 영혼에 참 기쁨이 있는 겁니다. Тогда мой дух будет по-настоящему 그래야 преисполнен радостью. 내 영혼의 능력이 그대로 И 유지가 되는 겁니다. тогда сила Божья, она будет постоянно у меня. 순종하고 Послушание, 하나님의 그 대한 모든 걸 감사하고 постоянно в благодарении находясь, 인색하지 말고 без всякой скупости и 하나님께 바치는 принуждения. 것은 다 그 저금하는 겁니다. И Бог, Он проверяет каждое приношение. 예. 그럴 때 우리가 하나님의 사랑을 받을 수 있어요. И тогда мы можем получить от Бога любовь и награду. 여러분들 그 제가 LA 그 신학교 다닐 때 어떤 일이 Я учился 있었냐면은 в Лос-Анджелесе в библейской магистратуре. 그때 제가 그 맨 첫 번에는 구역장 하다가 나중에 이제 전도사가 됐죠. Сначала я был просто вот лидером домашней группы, потом стал проповедником. 제가 그 구역장 할 때에 우리 구역원 식구 중에 우리가 한 20명 돼 25명 정도 됐어요. 꽤 많았습니다. Наша домашняя группа была очень большая, где-то около 30 человек. 어떤 이건 이제 제 표현입니다. 오해하지 마세요. Я хочу, чтобы вы, не заблуждаясь, послушали внимательно. 얼굴이 참 이쁜 그 부부가 있었습니다. Была одна пара и очень красивая пара. Такая. 얼굴은 너무 이뻐. Да, вот жена такая очень красивая. 근데 항상 얼굴에 뭐가 껴 있는 것 같아. Но постоянно какая-то забота в глазах. 기쁨이 То 없어. есть радости нет. 예. 항상 보면 짜증난 얼굴이야. Постоянно смотришь, лицо такое как бы недовольное. 근데 아무리 이뻐도 뭐 짜증난 얼굴은 참 보기가 좀 И 불편하더라고요. поэтому какое бы красивое лицо не было, но если оно недовольное, на него неприятно смотреть. 그러니까 이거 내가 표현하는 거니까 오해하지 마세요. Но это вот мои
мои как бы ощущения, поэтому я прошу вас как бы не 어떤 여자 заблуждаться по 한 этому 분은 поводу. 내가 보기엔 참 못생겼어. Допустим, а одна сестра, ну просто вот я на нее смотрю, это чисто мой взгляд, смотрю, она такая некрасивая. 조선무우 같아. 이렇게 생겼어. Короче, как луковая головка. Ну, некрасивая, короче. 이건 Некрасивая 내가 그림을 잘 그린 것 같아. сестра. Я еще нарисовал красиво. А в жизни она еще 그런데 некрасива. 이 여자는 기쁨이 있습니다. Но она всегда такая радостная. 그 왜 그럴까 내가 한번 Я 조사를 해봤어요. Я 보니까 стала вот исследовать, почему так? 그 남편이 정말 그 부인을 사랑해요. И я смотрела, как муж ее любит. 어떻게 저 남편이 저렇게 조선무우같이 생긴 여자를 저렇게 사랑할까 내가 Я 그랬어요. думаю, как вот можно на редиску похожа, как вот муж ее так любит сильно. 그러니까 이 여자는 신납니다. А она такая счастливая, такая радостная. 뭐 자기가 어떻게 생겼던 그 뭐 별로 상관할 거 Ей 없잖아요. вообще все равно, как она выглядит. 자기 사랑하는 남편이 меня 사랑하는데 Муж, который любит, и все. 근데 한쪽은 얼굴은 이쁘고 그러는데 남편하고 맨날 싸운다는 거야. В этой семье смотришь, такая красавица жена, они с мужем постоянно 내가 ругаются, 봐도 그 спорят. 사람의 얼굴에 수심이 가득해. И постоянно на лице переживаний куча. 기쁨이 없다 이게. Радости нет. 여러분들 하나님의 우리 그 가정 생활도 남편의 사랑, 아내의 사랑을 남자도 마찬가지입니다. И точно 남자도 так же это не только женщин, и мужчин касается. 남자도 아무리 훌륭해도 자기 그 부인으로부터 인정 못 받고 사랑 못 받으면 남자도 얼굴이 쭈그려 상태다. Есть тоже такие мужчины, какие бы они успешные не были, но если они не получают достаточно любви от жены, и понимания, уважения от жены, они тоже сдуваются. 사랑받는다는 것이 그렇게 중요하더라고요. Потому что как важно именно получать любовь, 신앙생활도 마찬가지입니다. быть любимым. И 우리가 также важно в жизни веры. 하나님께 사랑을 받는 자가 Мы 돼야 должны 돼요. быть те, которые получают любовь от Бога, наполняют жизнь 아멘. любовью. 예. Амен. 그래서 우리가 하나님의 사랑을 받으려면 어떻게 해야 되느냐? Поэтому что нам нужно делать, чтобы 그 постоянно наполняться 사랑이 Божьей 있어야 любовью? 참 기쁨이 있는 겁니다. Потому что когда в тебе есть любовь от 하나님의 Бога, в 사랑이 тебе будет 있어야 내게 радость 뭐가 있다고 참 совершенная. 기쁨이 있다는 거죠. Вот это Слово Божье говорит. 그래서 우리가 순종하고 Поэтому мы должны быть послушны, 또 하나님 대해서 감사하고 благодарны 그다음에 계명을 지키고 и исполнять заповеди Божьи. 계명을 지키고 인색하지 말고 감사할 때 И когда мы благодарим или приносим пожертвования, мы не должны 이렇게 скупиться. 될 때 우리는 하나님의 관심을 끄는 사람이 됩니다. И тогда мы будем теми людьми, которые притягивают Божий интерес. 그래서 내 영혼에 기쁨이 있고 И тогда мой дух будет наполнен 내 영혼에 радостью. 기쁨이 있으니까 항상 건강하죠. 건강 Если я 생활을 할 буду 수가 наполнен 있다. радостью, то я буду постоянно здоровым. 그래서 여러분들이 지금 점검을 해보세요. И поэтому проанализируйте себя. 내가 과연 내 삶에 내 지금 신앙생활에 감사가 넘치는지 Проверьте, жизнь веры, она наполнена радостью, моя жизнь веры. 순종하- Наполнена ли она благодарностью? 순종하고 있는지 Есть ли послушание 아니면 в 내가 моей жизни? 계명을 지키고 있는지 Соблюдаю ли я до конца заповеди? 여러분들 삭개오를 주님이 만났잖아요. Помните встречу Закхея с Господом? 삭개오가 뭐라 그랬죠? Что сказал Закхей? 내가 토색한 일이 있으면 4배를 갚는다 그랬어요. 4배. Он сказал, я в 4 раза приумножу. 4배를 갚는다는 것은 다 갚는다는 То есть 겁니다. долги раздам в 4 раза больше. 그래서 4배라고 그랬어요. 그들이. В 4 раза. 예수님을 진정 예수님을 만나니까 이렇게 되는 겁니다. Он встретился с Иисусом. И каждый, который встретится, сердце вот наполняется 우리가 такими 예수를 желаниями. 만나게 되면은 Когда мы встречаемся с 우리의 Иисусом, 삶에 감사가 넘치는 겁니다. наша жизнь наполняется благодарностью. 인색함이 없습니다. Скупость уходит. 어떤 일이든 순종하려고 노력합니다. Мы сразу хотим быть послушны. 계명을 지켜나갑니다. Мы хотим исполнять заповеди Божьи. 그런 사람에게 기쁨이 있죠. И когда мы живем такой жизнью, 그 тогда 기쁨이 жизнь 있으니까 наполняет радость. 하나님께서 주시는 그 능력이 그대로 유지하는 겁니다. А когда ты преисполнен радость, сила Божья, которая тебя наполняет, она постоянно продолжает в тебе действовать. 여러분들 하나님께서는 꼭 우리가 성경을 봐야 하는 이유가 뭐냐 하면은 Для чего нам нужно читать Писание? 사람의 생각과 하나님의 생각이 다릅니다. Потому что мысли человеческие и мысли Божьи отличаются. 우리가 인격이 있기 때문에 하나님께서는 인격이 있기 때문에 У нас есть как бы своя личность. Да? 우리에게 의지를 주었습니다. Бог дал нам волю или свободу выбора, 그 의지를 발동하라는 거죠. чтобы мы вот именно уповали на себя. 네가 나를 사랑하면 나도 너를 사랑한다. И Бог говорит, если ты возлюбишь меня, то и я тебя люблю. 성경은
우리가 생각하는 거하고 전혀 틀린 경우가 굉장히 많습니다. В Библии очень много того, что не сходится с нашими мыслями. 네가 가까이 오라. Бог говорит, приблизьтесь ко мне, 나도 가까이 가겠다. и я приближусь к вам. 네가 나를 사랑하라. Ты возлюби, 나도 너를 и я 사랑하겠다. буду любить. 네가 나를 인정하면은 Если ты будешь признавать меня, 나도 인정한다. я буду признавать тебя. 네가 나를 부정하면은 Если ты будешь отвергать меня, 나도 부정한다. и я буду отвергать тебя. 네가 멀리 가? Если ты отдаляешься, 그걸 땡기는 것이 아니고 я не буду тебя притягивать. 나도 내가 가만히 하나님 그냥 가만히 계시겠다는 겁니다. Бог говорит, я останусь на этом месте. 그렇기 때문에 우리는 신앙생활은 적극적이라 해야 돼요. И поэтому мы должны быть в жизни вероисповедания 내가 더 очень... 하나님 앞에 가까이 가면은 Мы должны конкретно 하나님 приближаться 더 к 가까이 Богу, 오시고, чтобы Бог приблизился ко мне. 내가 뜨거운 열정을 가지고 Я 나갈 때 должен показывать Ему свою страсть, 하나님도 우리를 도와주시는 и 겁니다. тогда Бог будет помогать. 가만히 있는데 Если 하나님 я 나를 буду ничего не 도와주시잖아요. делать, Бог не сможет помогать. 힘쓰고 애쓰는 자가 천국 Написано, 받겠다 Царство 그랬죠. Небесное усилием берется. 구하라 주신다. Просите, и дано будет вам. 찾아라 찾는다. Ищите, и найдете. 문을 두드리라. Стучите, и отворят. 여러분들 내가 몸에 병이 들었으면은 Если ты заболел, 내가 교회에 나와서 부르짖어야 될 거 я 아니에요. должен прийти в церковь и взывать к Богу. 예. 왜 병든 자가, 왜 가난한 자가, 왜 문제가 있는 자가, 왜 자꾸 집에서만 앉아가지고 그냥 아이 나는 안 되니 나는 뭐 어떻게 Но, 저떻게 к 이렇게 하는 сожалению, почему 그건 больные, 자꾸 하나님과 멀어지는 больные, 겁니다. нищие, слабые, они, оставаясь дома, 더 적극적으로 стонут и 나와야 됩니다. ропщут. Почему у меня не получается? Почему я не исцеляюсь? 내가 Потому что 예화를 остаются 우리 дома. 저 뒤에 우리 임할머니 예화를 잘 Я очень 들죠. часто вот привожу пример 왜냐면 нашей 내가 бабушки им. Да? 아, 주일날 수요일날 내가 모시고 오거든요. Почему? Потому что именно в воскресенье, в среду я ее привожу в церковь. 지난 су요일날 가니까 눈이 방티가 됐어 이렇게. И в прошлую среду я приехал за ней, и вот у 아니 нее 할머니 어떻게 된 겁니까? на лице прям все 그러니까 лицо 씩 웃어. синее, в синяках. 웃는데 Она улыбается. Я говорю, 그- что случилось? 그 일하는 데서 이렇게 조금 돌못 보는 바람에 문 이렇게 다쳤대요. Она говорит, ну, в клинике, вот, где она находилась, там, да, что-то об дверь она ударилась. 근데 씨 웃고 계시더라고. И она сидит и улыбается, смеется. 아니 даже. 여기는 이게 문제가 있는데 아주 굉장히 기분이 좋은 것 같습니다. 그러니까 아 예. На лице вроде бы такой синяк, а я говорю, ой, у вас хорошее настроение. Она говорит, да. 그래서 이제 우리 이 권사님이 그 사무실에 전화를 해가지고 И вот 이렇게 дочка, 눈을 다쳤으니까 старица позвонила и говорит, вот 눈을 다쳤으니까 오늘 교회를 가겠는가 안 되는가를 그 사모니 물어보라 그런 거예요. 우리 권사님이. И дочка, наша Гунсаним, она позвонила туда и сказала, спросите у мамы, она поедет сегодня с нами в церковь или нет. 아무리 젊은 사람들도 그렇게 다쳤으면 아니 나 집에 가서 사지 뭐 아이고 И, 이랬을 наверное, 거예요 아마. наши верующие, кто-нибудь помоложе, сказал бы, ой, с таким лицом я в церковь не пойду. 아니 수요일을 예배 보는 걸 당연한 거 아니냐고 이렇게 А 얘기하시더라는 она 거야. говорит, так среда же, конечно, надо идти на богослужение. 여러분 저는 인간이고 목사입니다. И знаете, хоть я человек, но я же пастор. 인간이고 목사인 나도 참 그 말을 들으니까 너무 기쁘더라고요. И вот я вот как человек, я когда слышал, как она 이 отреагировала, 말씀 я 내가 так 차를 была 탔는데 радость. 내가 그랬어요. 이말머님 이 말씀을 누가 들었을까요? И он говорит, то, что ты произнесла, кто 하나님이 듣고 слышал? 계시잖아요. Бог. Бог же слышит, как ты говоришь. 힘쓰고 애쓰라는 거죠. 힘쓰고 Написано, 애쓰라는 Царство 거예요. Небесное с усилием берется. Прилагайте 신앙생활은 усилия. 내가 하나님 가까이 가야 됩니다. Жизнь вероисповедания заключается в том, чтобы я 내가 к Богу 문을 шел. 두드려야 돼요. Я должен стучать. 내가 찾아야 Я 됩니다. должен искать. 그래야 하나님을 같이 И 하시겠다는 тогда 거죠. Бог пребывает рядышком с нами. 성경은 전부 다 그런 말씀을 하고 있습니다. Все Писание говорит нам об этом. 우리가 귀신만 쫓고 그러면 귀신이 튀어나오면 내게 능력이 있다고 그 생각만 하지 А знаете, думают только, ой, я вот 지금 помолился, бесы ушли, и вот такие радостные. 순종도 ходят. 안 하죠. Не послушны перед 감사도 Богом. 안 하죠. Нет благодарности. 하나님 일에 인색하지요. Скупость перед Богом. 능력이 아닙니다. Это не есть сила. 우리는 축사도 하고 귀신도 쫓아내고 Мы должны и изгонять бесов, 순종도 하고 и быть послушными. 순종하고 Быть послушными, 감사하고 благодарными, 계명을 지키고 исполняющими заповеди. 이렇게 이게 참 능력이에요. И 이게 вот в этом заключается 이렇게 сила. 할 때 내 마음에 기쁨이 Потому что когда 충만한 все я это исполняю, тогда сердце мое будет 참 наполнено 기쁨이 радостью. 내 영혼 속에 있어야 되는 겁니다. Я должен иметь истинную радость в своем духе. 자, 그래서 우리는 하나님의 사랑받는 자가 돼야 돼요. Мы должны быть возлюбленными чадами Божьими. 여러분 다 적어 놓으세요. 하나님의 Запишите обязательно. 사랑받는 하나님의 Мы 사랑받는 должны быть те, которые возлюблены Богом.
하나님의 사랑받는 자, Тот, кто возлюблен Богом. 하나님의 사랑받는 자는 첫째, Первое. 하나님의 사랑받는 자는 Первое. Тот, кто 그 영혼에 возлюблен 참 Бога. 기쁨이 있고 Потому что в его сердце, его дух наполнен радостью, истинной радостью. 그 영혼에 참 기쁨이 있고 В духе такого человека 기쁨이 истинная радость. 있고 그 영혼에 참 기쁨이 있고 이런 사람들은 뭐가 있느냐? 항상 순종하고 И такой человек, он всегда послушен, 감사하고 благодарен 계명을 지킨다. и исполняет заповеди Божьи. 자, 한번 따라합시다. 자, Давайте 한번 따라합시다. 하나님의 사랑을 받는 자는 시작. возлюблен 하나님의 Бога. 사랑을 받는 자는 그 영혼에 참 기쁨이 있고 시작. 그 영혼에 Человек 참 возлюблен 기쁨이 Богом, в 있고 духе имеет 그런 истинную 사람은 радость. И в 순종하고 его жизни послушание, 감사하고 благодарность 계명을 지키고 и 이런 исполнение 사람이라는 заповедей. 거예요. Вот такими мы должны стать людьми. 아멘. Амен. 예. 그래서 우리가 하나님의 사랑받는 자, 그 영혼에 참 기쁨이 있고 Возлюбленный Богом, в 이런 духе 사람은 имеет радость. 순종, Он послушен, 감사, благодарен 인색하지 않고 и не скуп. 예. 이런 사람이라는 거죠. Вот такой человек истинно Амен. верующий. Амен. 그래서 우리는 하나님의 사랑받는 자가 되어야 됩니다. Мы должны с вами быть возлюбленными Богом. 여러분들이 하나님을 더 사랑하면 그 하나님은 더욱더 우리를 사랑해 주시고 И если мы еще больше будем любить Бога, то и Бог будет нас любить еще 내가 하나님 больше. 가까이 가면 더 하나님 Если 가까이 мы 오시고 будем приближаться к Богу, то и Бог будет всегда близок к нам. 저는 요즘에 이제 뭐샘 목사하고는 이제 대화가 돼서 조금씩 이렇게 하지만 지금까지 계속 세라 목사하고 지금 대화를 하고 있는데 Вот я общаюсь со своими детьми, они мне пастора, да, что пастор 제가 참 Сэм, пастор 감사한 Сара. 거는 И знаете, за что я благодарен? 세라 목사가 굉장히 이 하는 말씀을 깊게 들어와요. Сейчас пастор Сара, она очень сильно углубляется 그리고 в Слово 지난번에 Божье. 제가 우리 그 샘 목사 우리 집에 왔는데 И недавно пастор Сэм 뭐 приходил 그동안 к нам 제가 домой. 한 2, 3년 대화를 안 했기 때문에 어떻게 발전했는가 하고 대화를 좀 해봤어요. И вот, вы знаете, у нас был долгий период, когда мы не общались, но сейчас мы очень глубоко общаемся. 깊이는 내가 대화를 안 했지만은 말씀에 굉장히 깊이 생각하고 이렇게 신앙생활을 잘 하는 것 같더라고요. И я убедился, что он очень углубляется в Слово Божье, и жизнь веры его 내가 достаточно 요번에 такая серьезная. 그 교회를 가서 그 교인들이 하는 일을 쫙 보면서 다르더라고요. И когда мы посетили вот его церковь в прошлый раз, я видел, что церковь, она иная. 우리 교회 교인들만은 못하지만은 Конечно, они еще не такие молодцы, как наша церковь. 그리고 제가 이제 장로님 여기 계시지만은 И здесь 제가 вот у нас пресвитер, свидетель. 떠날 때 제가 미국을 떠날 때 이제 샘 목사한테 전화를 했어요. Перед тем, как мне уехать в Америку, я позвонил 내가 пастору Сэму. 없으니까 최 장로님이 혹시 병원에 가게 되면은 전화를 해서 기도해드리고 그러라고 신방을 내가 가라 그랬어요. 그래서 막 И я 그렇게 ему сказал, 하겠다고 если 그러더라고요. вдруг я там по каким-то делам там, не успею или что-то случится 난 사실은 그걸 또 물어보지도 않았어요. в 근데 больнице с пастором Ликереном, я сказал 장로님이 пастору 지난주에 Сэму, 저한테 чтобы он 얘기하시더라고요. 그 수술 바로 들어가기 전에 전화가 왔더라는 거죠. 샘 목사한테 와가지고 И 기도 пришел звонок от 받았다. пастора Сэма, он по 근데 이런 걸 телефону 저런 걸 позвонил, 생각하면서 참 제 помолился. 마음에 참 Знаете, 기쁨이 있다 Я 이거예요. когда услышал, что вот 왜냐하면 он 내 сделал так, в 후손들이 сердце моем была радость, 샘 потому 목사나 что 세라 목사가 이 진리 안에서 잘 я вижу, 가고 как 있다는 мои 거에 대해서 потомки, мои дети, 참 что 기쁨이 Сэм, 있어요. что Сара, они именно растут 그들이 именно 입에서 по слову. 그들의 입에서 나에 대해서 감사를 합니다. И я слышу в последнее время, что они много, из их уст выходит благодарность за отца. 좋은 아빠라는 것보다는 영적인 아빠를 만나서 자기네들이 이렇게 성장할 수 있었게 된 거에 대해서 감사하더라고요. Более того, они говорят, что не просто как отца по плоти, а мы благодарим за то, что 저는 Бог дал 그 нам 말을 духовного 듣는데 духовного 얼마나 감사했는지 лидера. И 모릅니다. когда я слышу вот эти слова благодарности от своих детей, 그들이 сердце мое 뭐 просто 다른 걸 преисполняется. 다 뭘 갖다 줘도 나는 뭐 그렇게 그 이제 내 나이에 무슨 물질이 필요하고 명예가 Что, какие бы 필요하겠어요. ценности, сокровища мне не приносили, я, наверное, бы так не реагировал, потому что в 그가 моем возрасте нужно? 좋은 할머니 만났고 좋은 아빠를 만났다 그러더라고요. Они говорят, спасибо за бабушку верующую, спасибо за отца 저는 그 말이 духовного. 굉장히 기뻐요. И вот в этот день я был так наполнен радостью. 우리는 정말 절대적으로 순종,
И вот мы с вами должны запомнить, что 절대적으로 감사. непрекословное послушание, 예. 그래서 непрерывная радость, 우리가 благодарность. 인색하지 말고 никакой скупости. 그럴 때 하나님 사랑을 И 받습니다. тогда мы будем всегда любимочками у Бога. 정말 하나님의 사랑을 Мы 받으시기 будем 바랍니다. будем купаться 그 в Божьей 하나님의 любви. 사랑을 받는 자가 Мы будем теми, которые наслаждаются Божьей любовью. 그 영혼에 참 기쁨이 있습니다. И тогда в нашем духе будет истинная радость. 그 영혼에 기쁨이 있는 이런 사람이 И тот, кто наполнен совершенной радостью, 순종하고 он сможет быть послушным, 감사하고 благодарным, 계명을 지키고 исполнять заповеди. Он 인내하고 сможет быть терпеливым. 나는 우리 교인들이 그렇게 되시길 바랍니다. И я молюсь, чтобы каждый верующий в нашей 그럴 때 церкви был именно 그 таковым. 능력이 여러분에게 그대로 Тогда 있는 сила 겁니다. Божья, она будет просто переполнять вас. 할렐루야. Аллилуйя. 여러분들 오늘 말씀 듣고 내 자신을 점검해 보셨습니까? Сегодня вы уже анализируете себя по слову. 부족하면은 채우면 돼요. Если чего-то не хватает, можно восполнить. 내가 인색했으면 더 풍부하게 Если где-то были скупы, будьте щедры. 하나님 앞에 물질만 드리는 것을 풍부하게 드리는 것이 아니고 И я говорю не только о финансах, которые мы 시간도 приносим Богу. Я говорю о 교회를 времени. 위해서 시간을 Выделяйте 드리세요. время для Бога. 하나님이 뭘 하시겠다면 할렐루야 하고 Если что-то Бог 하시기 тебе хочет 바랍니다. поручить с радостью, 그리고 халилуя, исполняйте 항상 это 내 служение. 삶에 감사하고 И всегда благодарите в своей жизни. 순종하고 Будьте послушны. 순종해야 기쁨이 있습니다. Если вы послушны, будет радость. 승리하시기를 예수의 이름으로 И я 축원합니다. благословляю, чтобы вы были победителями во имя Иисуса. 여러분들 오늘 말씀을 듣고 내 자신을 이렇게 점검해 보니까 내 영혼에 나는 참 기쁨이 있다고 생각하는 사람은 손 드세요. Поднимите руки те, которые преисполнены радостью, которые проанализировали себя по слову 아니 저 сегодня. 뒤에 계시는 분들은 왜 손 못 드나? Что-то сзади не поднимают руки. 다 이 기쁨이 있습니다. 예? Я вижу, вы все радостные, 절 поднимайте 보세요. руку. 이 Смотрите. 기쁨 있는 사람은 누구의 사랑을 받죠? Тот, кто радостью наполнен, чью 그렇죠. любовь принимает. 하나님의 사랑을 любовь 받기 от 때문에 Бога. 남편의 사랑을 받으니까 그 여인이 또, 얼굴이 또. 환한 것 같이 Возлюблен 하나님의 Богом 사랑을 и 받아야 возлюблен 여러분 기쁨이 있는 мужем. 겁니다. Он счастливый человек. И радость переполняет. 아멘. Амен. 일어나세요. Давайте встанем. 예. 근데 얼굴이 기쁨 일어나는 폼이 기쁨이 있는 것 같지가 않아요. Но вы так встаете, как будто не рады. 자, 아까 우리 불렀던 주의 친절한 팔의 안기세 박수 치면서 Еще раз поем 한번 부르고 기도하도록 Под 합시다. рукой Всевышнего. 근데 왜 405장이라고 한 거야? 458장인데 여기 봐 이거 405장으로 돼 있잖아. 헷갈렸는 것 같아. Опечатка. 458장? 네. 기쁨이 있어야 됩니다. 네. 얼굴이 Мы должны быть наполнены радостью. 얼굴이 기쁨이 없으면 안 됩니다. На лице не должно быть отсутствия 자, радости. 기쁜 마음으로 우리 박수 치면서 Давайте хлоп, 찬양합시다. 네. аплодируя с радостью, прославим Господа. 주의 친절한 주의 친절한 발에 안기세 우리 마음이 편안하리니 항상 기쁘고 복이 되겠네 영광하신 발에 안기세 주의 발에 거룩하신 발에 안기세 주의 발에 영원하신 발에 안기세 나니 갈수록 주의
오늘 이 시간 우리 기도할 때 잠깐 Сейчас мы будем молиться. 지금 5분 남았습니다. 5 минут 시시하려면 осталось, мы будем молиться. 5분 동안 기도할 때 이렇게 기도하세요. Давайте молиться так. 하나님, 나는 하나님부터 사랑받는 자가 되길 원합니다. Господь, я хочу быть тобой возлюбленным. 사랑받고 내 영혼의 기쁨이 충만한 자가 되길 И я 원합니다. хочу быть тем, кто преисполнен истинной радостью. 그래서 저는 하나님께 순종하고 감사하고 И поэтому я обещаю быть благодарным, послушным, 계명을 지키고 исполняющим заповеди. 하나님에 대해서 인색하지 않는 사람이 될 수 있도록 축복해 И 달라고 помоги, чтобы я никогда не скупился по отношению к тебе. 기도하시기 바랍니다. Будем молиться такой молитвой. 축복 받으세요. Будьте благословенны. 그리고 돌아갈 때는 얼굴이 혈이 넘쳐야 돼요. И чтобы вы 기쁨이. возвращались сияющие от радости. 하나님의 사랑받는 사람 얼굴같이 돼야 됩니다. Чтобы вы именно были теми, которые все, чтобы видели, что вы возлюбленные чада Божьи. 다 같이 주 예수 세 번. Давайте призовем Господь Иисус. 주 Господь 예수여, Иисус. 주 Господь 예수여, Иисус. 주 Господь 예수여. Иисус. 사랑하리가 풍성하시고 자비로우신 아버지 하나님 은혜를 감사합니다. 아버지 하나님 오늘 이 시간 주님 앞에 간절히 기도합니다. 하나님 아버지 우리는 능력을 받아야 되겠습니다. 능력과 권능이 필요합니다. 하나님 능력 주시옵소서. 능력 주시옵소서. 권능을 주시옵소서. 하나님 아버지 우리가 귀신 쫓는것만 가지고 우리가 능력 받았다고 인정하지 않게 하여 주시고 우리는 항상 하나님께 순종, 하나님께 순종, 하나님께 순종하고 하나님께 감사, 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 감사. 아버지 하나님 우리는 하나님의 계명을 지키는 자가 되게 하여 주시옵소서. 하나님의 계명을 지키는 자가 되게 하여 주시옵기를 간절히 바랍니다. 하나님의 사랑받는 자가 되기를 원합니다. 하나님의 사랑받는 자가 되기를 원합니다. 아버지 하나님 사랑받는 자가 되기를 원합니다. 그러므로 내 영혼의 기쁨 있게 해주시고 내 영혼의 기쁨으로 우리는 날마다 하나님 말씀을 순종하고 날마다 감사하고 날마다 계명을 지키고 날마다 하나님께 영광 돌리는 귀한 나날들이 되게 하여 주시옵기를 간절히 바랍니다. 하나님의 영내 영혼아 기뻐할지어다 내 영혼아 기뻐할지어다 내 영혼아 기뻐할지어다 하나님의 사랑을 받는 자가 되게 하여 주시옵소서. 오늘 이 자리에 참석한 모든 우리 사랑하는 성도를 하나님께서 축복하시고 아버지 하나님의 사랑받는 자가 되게 하나님의 사랑받는 자가 되게 하나님의 사랑받는 자가 되게 내 영혼의 참 기쁨이 넘치 내 영혼의 참 기쁨이 넘치게 하여 주시옵소서. 그러므로 우리는 이런 아버지 이런 자가 바로 하나님께 순종하고 감사한다고 했사오니 우리는 날마다 감사하게 하시고 하나님의 영광 나타내게 하여 주시고 하나님의 능력으로 채워주시고 하나님의 권능으로 채워주시옵길 간절히 바랍니다. 다 같이 주기도문 하십시다. Давайте все вместе помолимся молитвой Господь. 시작. 하늘에 Отче наш, 계신 우리 сущий на 아버지여 небесах, да 이름이 светится 거룩히 имя 여김을 Твое, 받으시오며 да придет 나라의 царствие 임하옵시며 Твое, 뜻이 да будет 하늘에서 воля Твоя, 이루어진 것 и на 같이 земле, 땅에서도 как на небе. 이루어지리라. хлеб 오늘날 наш 우리에게 насущный 용할 дай нам на 양식을 сей 주옵시고 день, и 우리가 прости нам 우리에게 долги 죄지은 наши, 자를 как 사하여 и 준 мы 것 같이 прощаем должникам 우리 нашим. 죄를 사하여 주옵시고 우리를 Не веди нас 시험에 в 들게 하지 искушение, 마옵시고 но 다만 избавь нас 악에서 от 구원 лукавого. 없소서. Ибо Твое 나라와 царство 권세와 и 영광이 сила и 아버지께 слава 영원히 во 싸움나이다. веки веков. 아멘. Амин. 주님 앞에 영광과 Давайте 돌리시 прославим Господа. 우리 옆에 분들과 인사하세요. 웃으면서 스마일하면서 С 예수 이름으로 улыбкой поприветствуйте 사랑합니다. друг друга. Именем Иисуса люблю тебя. 수고했다.